1 миллион 700 тысяч квадратных километров. Это тоже одна десятая часть России. Поэтому мы везде взяли по десятой части. 24 национальности проживают в этом округе. И сюда входят 7 областей и 3, 2 республики. Республика Карелия, Республика Гомель, ямало ненецкий национальный округ. И такие области, как Архангельская, Вологодская, Мурманская, Псковская, Петербург. Но самое главное богатство нашего региона – это люди. И э, в северо-населенных западном федеральном округе России э, действуют, успешно действуют три альянса посольства.